Прицепили снаряд, сейчас полетит. Был замечен противник в какой-то какой хате. Все зависит от дронов, все держится на дронах. Иногда это бывает чуть ли не единственный вариант доставки какого-то груза угу. на позиции. 7 кг посылка Хочеться вже нормальної людської життя І опять же хочеться нормально воспитывать свого сина. За Україну і за мирних мешканців За рідних потрібно захищати стояти до останнього Привіт син Ну що, там діла А что сейчас будет происходить? Что вы будете делать? В какой-то хате был замечен противник. Mm -hmm. Сейчас полетит дрон и бросит эту штуку. сцепились, снаряд сейчас полетит. Был замечен противник в какой-то какой, в какой хате. Mm -hmm. Сейчас полетит и сделает свое дело. А вы давно сама с бомбером работаете? С бомбером я працюю уже второй год. Фокс mm на -hmm. Ну, так, на разе их немає таких бомберів, на яких я научился працювати. що працює з хлопцями з допомогою споряджаючого. Більше фокусуєшся на роботі і стараєшся, аби то поскоріше то все знищити, відбити якісь території. Ну, як виходить, так виходить. А так, в душі то переживається, молиться за всіх, проситься Бога, щоб і всіх захистили, як і мирних, так і військових. Я хотіла просто спитати у вас, бо дуже... Ну так цікаво. Ви з родом з окупованої території, з Макіївки, так ми Так. А ви з, з заходу країни ще кажете, що так. Так, о, ну, що ваші дідусі бабусі ну, були в лікарні? Ну просто для росіян це дуже така пропагандистська зброя. Вони кажуть, що Забрати. це ну кажуть, що ви, б кажете, ви б повинні були між собою там мало не ворогувати ідейно, але це ви знаходитесь одному бліндажі. І разом служите при цьому. Чи маєте ви щось сказати про це? Чи є у вас якісь не знаю, упередження? Можливо, були, але ви не там Ні, ми всі з одної країни. Всі робимо одну ту саму роботу, щоб поскоріше закінчилася війна. Я думаю, тут сенсу немає жодного, щоб між собою навіть гристися чи воювати. Це просто безсмислено. Но ну, если бы я был ну, каких-то там других взглядов, я бы не уехал туда в 2014 году, остался бы там. Не пошел бы на контракт добровольно в 2016 году. Поэтому это все там, там предрассудки, может, для, для недалеких людей. Для меня, например, особисто. Чи по-русски людину розмовляє, чи по-українськи. Різниці немає. Головне, що ми разом і робимо одну ту саму роботу. У вас зараз передбачається, що будете посилку нести, так? Зараз нашим фіпівникам будемо переправляти дрони. Ви їдете в підкоробку. Найголовніше, вони просілі дрони, сигарети. і якої Я быть больше 10 килограмм. Но, но россияне, в целом, как сбывают? Регулярно. по максимуму готовить, чтобы на открытом пространстве быть минимум времени. А сколько загалом по часу занимает от работа с дроном ваша? Подготовка сама? На самом деле минут пять, не больше. В зависимости от количества боеприпасов и всего остального. Ага. мы видим, да, что война поменялась, совсем не такая, какая была два года назад. Сейчас все на дронах, все зависит от дронов, все держится на дронах. Ну, у врага тоже дронов немало и не меньше, чем у нас, это как минимум. Поэтому для, для парней для подразделений, которые там поближе к нулю находятся, для них ну, логистика проблематичная тоже, потому что враг тоже не спит, охотится и за, за машинами, и за людьми, поэтому доставка боеприпасов, там провизии, там, и всего остального затруднена, опасная. И такие бомберы тяжелые, как нельзя кстати, и даже где-то очень незаменимая вещь. Угу. Ну в сегодняшних реалиях. Иногда это бывает чуть ли не единственный вариант доставки какого-то груза угу. на позиции. Хатал. <свес> <свес> там получается ему идёт э, дрон один. Да, ну, э -э короче, посылку, что не мысли сегодня, не донёс мы её <свес> и повесили. Вода типа. Да-да. Да, Печенье, вода, один дрон ещё то, что остался. Да-да-да-да. <свес> Есть. Супер, супер. Плюс эти хлопцы добрые, цепляют эту посылку на саму хатал. Так, идемте, хребешота будем. Опа. Собака, Так, так. Спрашивай. Есть. Есть. Проверю кожаный открыли, закрыли. Тоді дає команду, що скиди працюють, і тоді ми цепляємо вже посилки. Uh -huh. Такі випадки, що внесли борта uh -huh. новим вампіру, перший виліт. в Покровськ, в таку зону, де вже ми не бачимо ворожих дронів. І в нас пропадає сигнал. Трата борта. Шкода, звісно, і борт пропав, плюс і... ще два мавика пропало. Ну. Ризик є ризик. Вони дуже часто біля покров Два. зависає на одному місці і просто по колу обертається, шукає, коли набротити якийсь бомбар. щоб його збити. Дуже хороша штука. Колись мав відео, як ми летіли, йшли три ворожих солдата, Винесли вампіром один такий снаряд і один маленький для прострілки, щоб точніше підпасти. Uh -huh. ну, так як вони не сподівалися, ми облетіли їх з задньої сторони і йшли за ними. Типу, Получилося, що це їхній дрон летить за ними. Uh -huh. Вони того не сподівалися. Ми пролетіли по дорозі пару метрів далі, зупинилися, борт стабілізувався, і коли вони підійшли ближче, одразу зробили скид від цього великого снаряда. Фієрвай був дуже красивий, особливо після приземлення і вибуху снаряда. Фієрвай був дуже красивий, на цьому Ворожому солдату, тому що він в рюкзаку ніс з собою якісь батки. Вони дуже красиво теж mm -hmm. загорілися від вибуху. Так ми тоді положили двох на дорозі. І один шов 15 метрів позаду. Його просто оглушило, ну, як-то але ми мали ще один малий снаряд запасний і ним, як вже відпрацювали. за двухсотую. Либо баклажки воды, лупки, пару мивин, колбаса, буханка хлеба. У нас ограничение по весу, поэтому... Ай, две банки тушенки. Сейчас поедем мы... Весим. Борт споряженный, 7 килограмм посылка. дрон Немезис. Это тот, с которым вы летали, так? Так, это тот, что сегодня летал. Так, дрон Немезис мой самый любимый дрон, потому что он легкий, сам по себе очень простой но в обслуживании. У него всего одна батарея вставляется сюда, вот в эту полость. И очень удобный сам сброс. Легко вешать груз и снимать. Вот. Сейчас покажем. Идемте дальше. Вот еще один. Это вот... Какой ужас. Так, вот следующий экземпляр. Называется Перун. Вот. для меня это самый нелюбимый дрон а чего? ну вот неудобно с батареями вот их сюда приходится постоянно вставлять вот но я говорю как заряжающий угу. то есть это мое мнение у пилотов другое мнение вот пилоты наоборот его больше любят пациент называется heavy shot самый большой из этих всех наших троих ну и батареи две батареи сюда вставляются тоже тяжеленные. Вот у него на пропеллерах видите три лопасти. Вот. Ну в работе тоже такой относительно, скажем, ну относительно удобный. Шелобея, Шелобея, я должен сделать. Поршня крал, дел поршня я прыгнул. Тикаем. А ты Что, будем начинать? Что это делать? Давайте супа сварим. Раз у, у нас гости. Давайте. Начнем с супа. Давайте. Спасибо. Что там у нас? Это... Мая Да, ну... Оно не должно закипеть раньше, чем я нарежу картошку. Так что лучше я ее нарежу, а потом она пусть кипит. Работаем обычно по ночам. Ну иногда бывает, там и с утра приходится. Вот. Ну обычный график, если так, в основном работаем где-то там до 6 утра до 7 ну может там до 8 вот. потом обычно ложимся спать спим ну по-разному конечно ну там часа 4-5 обязательно уже поспать если не будет никаких там подъемов внештатных ну желательно поспать после обеда перед ночью ну, время быстрее идет и восстанавливаешься находим время кушаем в принципе, еще такого не было, чтобы не было времени на приготовление обеда. Были тяжелые там дни и ночи. Бывало по 16 часов подряд, там работаешь, по 12. Вот. А с чем повязано, ну, вы зараз в основном... Со штурмом. Вы ну, пошли там русские жду Активность всего Да, активность. Да, активность. Нет, Надо лететь, их там останавливать, глушить, там, или помогать там, нашим своим отойти. И все, и пошел. И ут, летишь и утром, и днем, и все остальное. А когда начинается в том же, Ну, типа, на какие на Думаю, 4-5 вже пішов, 6. Почому ми по 6-7 днів. Після четвертого дня починаєш да, уставати. Постоянный... Газ... Да, нема так... графік уснув. Стоєш, працюєш. Є можливість перес... переспатися, як то кажуть. Годинку дві кимернув, далі до роботи, щось треба зробити. Ну, так переважно. четвертый день уже начинаешь помалу топливаться. А что у вас сейчас в основном за работа? Э, э, ну, минирование, логистика, или может дистанционное минирование, это ну всегда, всегда ну, присутствует при любой обстановке. Вот. Ну и, э, и доставка посылок так время от времени но тоже регулярно но если конечно там есть что отбомбить ворах там прям на, на дистанции чтобы достать нужно было то конечно и такое ну что, скажем так 80 процентов это минирование и доставка вот. потому что до наших там крайних позиций на машине почти нереально доехать пешком тоже сложно вот. ну и время года понятно что нет листвы ничего нет я так скажу мне как бы мне все равно что вешать на дрон то ли быка то ли мины то ли посылки Но разницы почти <сёк> нет никакой На роботу дрона ну, мороз міш... влітає, звісно, батареї швидше такое. Ну, а так вліяє, замерзає камера, Все вже... ви не бачите, куди будете скидати або посилки, або мінування. Це найгірше для дрона. дрону. не раз хімію, щоб трошки запобігти такому випадку. О, борта мусить бути постійно, після кожного прильоту. Борг посадили, оглянули. Буває, прилітає, білий, як сніг, сіди, замерзлий. Uh -huh. Саме головне, щоб повертаються. Uh -huh. Коли вот така погода дуже ясні, вночі ясні, да? чиста, так, без туману, без снігу, то дуже велика активність вражеських FPV-дронів. І дуже велика вероятність. Да, потерять борт. Врачи FPV сбывают их человек? Да. Ну, для вражеских FPV это очень, скажем так, жирная цель. Сбить вампира от нашего там или тяжелого бомбера. Поэтому, да, летают, охотятся, знают, где они примерно маршруты. Поэтому, если очень там большая активность, то из-за этого не летаем. Часто бывает. Если где-то там появится окошко, то взлетает, летит, доставляет посылку или еще что, элиминирование делает. Сбавлю газа чуть-чуть. Кидаю бульонный кубик сначала, чтобы картошка сварилась не пресная, а хоть с каким-то вкусом. Майя, дякую. Это Васька приехал с отпуска, с дома привез. Да? Это ваше домашнее? Да. Да, ну что мы будем, на гостя угощать? <laughs> на титул не перейдет, придется по старинке. Васька же с отпуска приехал вчера только. А, ого, и уже на позиции? Угу. Да жизнь военного наш супчик он же должен быть с мясом правильно угу. ну кусочки ну и жирка чуть-чуть конечно добавим чтобы не был сильно пресный ну вот супчик все есть все что надо картошечка лапша мясо выбросить. У меня все выглядит очень аппетит. Это повару тарелочка. и как раз. еще тарелочка башки. Что для вас в этих умовах войны наискладнее сейчас? Конечно же, Редкая возможность видеться с родными. Это тяжелое самое. Ну и уже, конечно, есть усталость за 4 года. Это все уже... Это все надоело, во-первых. Хочется уже нормальной человеческой жизни. И опять же, хочется нормально воспитывать своего сына. Быть с ним рядом постоянно. Мы делаем правильное дело, настоящее, мужское, достойно, сражаемся. Вот. Ну, я считаю, что мы достойны носить звание мужчины и военного. И я уверен, что он это поймет <служдая> когда-нибудь. Мне, как говорят в родине, дедусь, бабуся, <служдая> Теж були вон упа. Таке слово, як СЗЧ". це для мене було. За Україну, і за мирних мешканців, за рідних потрібно захищати, стояти до останнього. Думаю, батьки мої пишаються. Привіт, Ну Що так діла? Що діла? Как ты бог? Да может слишком холодно. Ну я читал, ну надо было мне сказать, я бы написал учительнице, потому что все пишут, что пробуют, потому что они тут в школу. Я ведь читал, там сегодня полбасса не типа, шло. Домашнее задание для тебя. Для тех, кто был в школе, для тех, кто не был. Я тебе прислал. Для тех, кто был, оказывается, тебе другое надо задание прислать. Короче, ладно. Пошел, пора мне идти. Что там, порядок у тебя? Да. -да. Ладно, давай, пока.